Вы можете стать архангелом, дураком или преступником, но никто этого не заметит. Но если у вас нет пуговицы, это каждый обратит внимание. Эрих Мария Ремарк. Пуговица служит человеку вот уже несколько тысячелетий. Однако мало кто из нас задумывался о истории происхождения и названии этой маленькой, но такой нужной безделушки. Доисторические да исторические люди э, свои одежды, изготовленные из кожи, скрепляли с помощью осколков дерева либо кости. Позже на свет появились булавки, пряжки, крючки и, естественно, пуговицы. Реформа костюма в 13 столетии привела к массовому использованию пуговиц. Их делали из серебра, меди, золота и украшали драгоценными камнями. Роскошные и дорогие пуговицы свидетельствовали о статусе и богатстве их обладателя. И вплоть до середины 19 столетия пуговица являлась прерогативой исключительно мужского костюма. Женщины же продолжали пользоваться крючками и завязками, а пуговицы они использовали исключительно как элемент украшения. Ну, женщина есть женщина. На Руси распространенными были полые металлические пуговицы шарообразной или удлиненной формы с круглым ушком. Цена пуговицы часто превышала стоимость самого костюма, поэтому пуговицы часто составляли часть приданного и их перешивали с обветшалого платья на новое. Известен такой факт, что на чугу или, другими словами, кафтан, государя Алексея Михайловича были перенесены 22 пуговицы, обшитые серебряной канителью, с кафтана его отца, царя Михаила Федоровича. Свой вклад в развитие пуговичного дела внес и Михаил Васильевич Ломоносов. В 1753 году он основал фабрику по производству стекла и мозаики. Не гнушалась эта фабрика выпуском из стеклянных пуговиц. Рассказывают, что на одном из великосветских приемов Ломоносов появился в мундире, украшенном стеклянными пуговицами. За это он был вышучен тогдашним президентом Академии искусств графом Шуваловым. Мол, что это вы, Михаил Васильевич, не можете позволить себе камзол с нормальными пуговицами, золотыми или серебряными, с Просхождение Происхождение же русского слова «пуговица», по мнению некоторых ученых, связано с теми мистическими возможностями, которыми наделял человек этот предмет. Пришитая к вороту рубахи и украшенная особым заговоренным орнаментом, она должна была пугать и нечистую силу и отпугивать всяческую нечисть от своего хозяина. Иногда с той же целью в пуговицу помещали дробинку либо камушек, и тогда при ходьбе пуговица издавала глухой звук. Пришитая на тряпочку, спрятанная в полах одежды долгое время, вплоть до начала 20-го столетия, пуговица являла собой некий оберег. Даже сейчас считается хорошей предметой найти на дороге пуговицу. Ну а если вам дорогу перебежала черная кошка, стоит только дотронуться до пуговицы и можно смело идти вперед. гудзики. Черниговский исторический музей имени Василя Тарновского.